Друзья, всем доброго времени. Сегодня видео про самую противную орхидею и в то же время самую прекрасную красотку, которые когда-либо были у меня в коллекции. Ну, это на мой вкус, как говорится. Сегодня хочу в этом видео показать, как у нас обстоят дела с одноразовой орхидеей, которую боятся даже сами продавцы. Это вот эта вот красотка, которая находится у меня. Это, к сожалению, одна из трех орхидей, которые были куплены мною еще в позапрошлом году. Весь прошлый год прошел в борьбе за жизнь одной из трех орхидей, которые я купил. Это, друзья, Элеонора. Не буду тянуть кота за одно место, сразу озвучивают, друзья, Элеонора. Если до, наверное, прошлого года одной из самых капризных орхидей по моей версии, по версии нашего, так сказать, канала, это была вот эта вот Arx Ray. На протяжении нескольких лет мы подбирали к ней ключики. Наконец-то помощью орхидейного бога подобрали эти ключики, да, вот у нас там получилось наконец-таки там, это уже не первое цветение, добиться от арксреев цветения, да, начать их потихонечку адаптировать в домашних условиях, чтобы они расцветали, росли, цвели, и, значит, вот эта вот орхидея Arx Ray, она до прошлого года занимала, точнее, пальму первенства среди орхидей суицидниц, среди капризнейших орхидей. Но вот на сегодня эту пальму первенства я хочу, по версии, опять же, нашего канала, хочу передать другой орхидеи. Орхидеи Элеоноре. Вот это вот Элеонора. Значит, друзья, сегодня я не только о ней расскажу, но мы еще с вами залезем вот туда. Эта орхидея у нас наращивает корни, точнее пытается нарастить корни с периодичной такой, знаете, как птица Феникс. Чуть-чуть появляется, отмирает, появляется, отмирает. Вот сегодня мы с вами заглянем туда внутрь, распотрошим ее. Я немножко расскажу о способах наращивания корней именно вот с этим экземпляром. Думаю, что кому-то это обязательно пригодится. У нас, наверное, самый большой плейлист среди всех орхидейных каналов на YouTube. Плейлист «Как нарастить корни орхидеи». Реально нарастить. Не там, знаете, бэби, сделаем монтаж, где-то там мы что-то где-то там попшикали на орхидеи, потом в одном видео у нас раз уже орхидея там с кучей корней. Но у нас орхидея от начала до конца, то есть с нуля, с голой кочерышкой, и потом весь процесс, все видео собраны. И всевозможные способы по наращиванию корней. Я имею в виду среди русскоговорящих каналов. И вот про эту орхидею расскажу, покажу, и мы залезем и сменим ей немножечко обстановку. Ну, чтобы было понятно, значит, немножко вводную расскажу. Значит, недавно появился вот такой сорт Элеонора. Я вот сюда вставлю, да вообще вставлю ее цветение на экран. Вы можете посмотреть. Это орхидея с нашей легкой руки. Мы ее обозвали желтым шоколадом. Ну, так это и пошло, и пошло. Это было 3 года назад, точнее 2 года назад, когда она только-только появилась у продавцов. И первый раз она мне попалась в продаже на Авито. Я купил 2 орхидеи, как сейчас помню, в позапрошлом году в магазине. Крупный магазин на Авито. К сожалению, изначально они продавались, и продавец предупреждал, что у нее очень плохие корни. И вот по цене в районе 3200, по-моему, 3200 за один экземпляр я купил, точнее 3500 было. Вот я 2 купил не за 7000, а по скидке за 6, по-моему, 400. Мне продавец продал 2 орхидеи, я их купил. О чем мы с вами распаковку делали, была такая распаковка и видео орхидея, по-моему, называется орхидея с Авито.
Красивые орхидеи, но, значит, первая орхидея у нас погибла буквально там, ну, через 2 недели, вторая чуть позже. И вот осталась третья орхидея, которая уже буквально там 2 или 3 месяца спустя после покупки первых 2 орхидей, другой продавец уже прислал нам ее бесплатно на выхаживание, без корней. То есть эта орхидея была без корней. И продавец просто ее подарил другой, чтобы мы эту орхидеечку выходили. Вот, то есть вся партия, которая поступила в продажу этих орхидей Леонор, она так, точнее, у нее вообще не было сперва названия. Потом мы ее назвали орхидеей желтый шоколад, Биглип, да, роскошная, красиво. Потом появилась у нее уже у продавцов, которые в европейских продавцов, ее уже обозвали Элеонора. Вот. Но в народе она уже закрепилась как орхидея желтый шоколад Биглип. Вот здесь вы видите тоже, когда первые разы появлялись орхидеи, вот это, друзья, обычный шоколад Биглип. Вот такой вот я его специально сюда поставил. Вот такой красавчик. Это стандартный Биглип. Вот он. Здесь еще у меня второй есть. Я его специально вам сюда показать, чтобы посмотрели. Вот, Биглип стандартного окраса, да, шоколад, и рядышком вот сюда в сравнении Биглип желтый шоколад, ну, чтобы было с чем сравнить. Вот, у нас вот такой вот один биглипчик, и второй у нас на наращивание корешков, но это сейчас мы к ней подойдем. То есть вот он, второй биглип шоколад. Я их собираю, они мне очень нравятся. Так вот, и, значит, вот эта орхидея у нас уже второй год. Вот это вот с нуля, прям совсем с нуля, с голой, как говорится, жопкой. Вот, мы наращивали эту орхидею и над керамзитом, и в триферне, и в керамзите. И вот последняя у нас пошла небольшая динамика. Эту орхидею поместил в кокосовые чипсы с корой, немножко кора такая дубовая, и на фитиле. То есть вот эту вот орхидею поместил сюда. И уже находясь здесь, у нас появился вот такой верхний корень. Листики появились, а когда помещал ее сюда, она была только вот с одним вот таким вот корешком, проходившим через весь горшок. И вот, к сожалению, этот корень уже у нас пустой. Вот. Но зато вот у нее лезет вот этот корень. И сегодня я хочу эту орхидею, друзья, распаковать отсюда и посмотреть, что у нее там вообще с корнями, потому что так по периметру смотрю, ничего нет. Сидит она здесь уже год, наверное, и вот динамика очень-очень медленная, очень медленная динамика. В сравнении, значит, здесь у нас наращивание корней у этой орхидеи уже, ну, может быть, год, больше, наверное, года. Вот. Корни там мы посадили со здоровыми корнями, корень погиб, точнее один какой-то там нарос у нее, он уже погиб, сейчас наращивается второй. Поэтому не хочу повторить судьбу этого корня, хочу ее распотрошить и пересадить. Хотя у нас орхидеи, посаженные в подобный способ наращивания корней, вот буквально мы сажали несколько месяцев назад, тоже сложная орхидея. Она у нас была на канале распаковка, покупка. Это орхидея Black Widow, черная вдова, Widow, да, или Widow, Black Widow. Мы ее посадили тоже в кокосовые чипсы с корой. Это такая, знаете, посадка кокосовых чипсов с корой, она не долгосрочная. То есть это прямо вот для быстрой стимуляции на короткий срок, для хорошей влагоемкости, удержания воды. Но как только корни начинают расти через несколько месяцев, ее, ну, то есть посадка до года, я так ее классифицирую. Если орхидеи, которые у нас посажены в керамзит, керамзит с кокосовыми чипсами, их можно держать более года, то есть долгоиграющие такие посадки, то
кора и кокосовые чипсы все-таки до года, потому что начинает разлагаться кора, и уже последствия могут быть ну, плачевными. Если до года кора, точнее орхидея до года не начала наращивать корни, то ее нужно смело пересаживать либо в такой же, в чистый обновленный субстрат, либо давать ей какой-то новый грунт, что мы сегодня и применим. Вот у нас Кауда Твинкл. У нее есть динамика, все у нее хорошо, и я думаю, что через месяцок мы ее пересадим уже в обновленный грунт, уже в постоянный грунт. То есть она нарастила корни, вот, ну, мы видим ее, да, вот здесь все хорошо. Это вот несколько месяцев назад, она даже цветонос маленький выпустила, видите. Вот. Вот буквально 1,5 месяца назад, да, вот мы с вами отсоединяли детку, было видео у нас, мы анаконду отсоединяли, отрывали, да, помните, было видео, разрываю орхидеи, от анаконды мамаши оторвали детку анаконды деточки, да, и у нее тоже динамика пошла, вот, видите, тоже посадили кора, кокосовые чипсы, и вот у нее уже корешки раскукались на дне и пошли в рост, ну и старые тоже у нее растут, то есть здесь все видно, все хорошо, то есть нормально, мы ее оставляем для наращивания дальше. Ну, может быть, в будущем мы ее отсюда не будем пока пересаживать. Может быть, мы ее переведем, там, допустим, да вот как и сейчас, поливаем на замачивание. Вот, там, опустили в воду на несколько минут, напитался горшок, достали, все, поставили, и она долгоиграющая, долго просыхает. Вот, есть быстро просыхающие грунты, такие как вот второй шоколад, я вам покажу. Тоже кокосовые чипсы. Вот, кокосовые чипсы с керамзитом. Вот здесь мы ее, сколько получается, декабрь, январь, ну вот почти там 2,5 месяца назад, тоже с корнями, отсутствующими корнями ее пересаживали сюда. И здесь она успела у нас нарастить их. Корни уже вот они, это она нарощенные корни, смотрите, вот один старый был, корешок просвечивается, а это уже у нее пошли в рост, это новые корешки. Здесь тоже можно ее в принципе оставить в такой посадке, переведя ее вот на замачивание, там, допустим, хотя, конечно, в моем климате я бы ее пересадил в более влагоемкий грунт. Но здесь у нас такая стимулирующая была посадка. Керамзит с кокосовыми чипсами в зиму. Ну, нормально, в принципе. На замачивание, и у нас процесс пошел. Весной можно ее будет отсюда пересадить в более долгоиграющий по влагоемкости грунт. Керамзит заменить вот на... Сейчас мы активно используем... циолит, вот такой вот вулканический циолит, он в отличие от керамзита, у нас был тест недавно, да, он очень хорошо внутрь вбирает в 3-4 раза больше воды, соответственно, и в столько же раз он дольше будет просыхать. Это вот плюс он еще обладает, да, содержимым микроэлементами, которые подавляют патогенную среду. Это очень хороший такой компонент. Поэтому сегодня тоже я хочу как раз таки распотрошить вот эту вместе с вами орхидею, посмотреть, что там у нее внутри. И в стимулирующую посадку посадить ее, в стимулирующую рост корней, чтобы понаблюдать и посмотреть, как у нее будут корешки расти. И что будет, собственно, с орхидеей происходить. Так, ну, это такая маленькая вводная. Все видео по наращиванию корней у нас есть в плейлисте «Как нарастить корни орхидеям». Вот, там все у нас собрано. Вот такая вот у нас картина. Вот. Сейчас ее давайте вместе с вами мы достанем, посмотрим, что год назад мы еще с вами не подписывали.
когда именно сажали, надо смотреть по видео. Это долго, собственно говоря. Ну, где-то год назад мы ее сюда помещали. Вот это наш желтенький, желтый шоколад, биглипчик Элеонора. Когда мы ее называли, у нее еще не было имени Элеонора. Так что, поэтому мы и назвали ее желтый шоколад. Ну и все, и понеслось-поехало. Сейчас ее так в простонародье мы и называем. Хочу вместе с вами сегодня поменять ей место жительства. Посмотреть, что у нас здесь. Так, здесь у нас мелкий грибок, видите? Видите, крапушки такие беленькие. Это грибница. Так, с корнями что у нас? Есть у нас тут внутри какие-то корни, хоть живые. Вижу фитиль. Ну и, собственно, и все, друзья. В общем, у нас один корень всего. Вот. Мы ее пересаживали сюда в стимулирующую вот с этим одним корнем. К нему подводили фитиль. Ну и на этом все. Вот, все, здесь у нас больше ничего нету. Кора и кокосовые чипсы. Год прошел. Есть у нас куча мелких насекомых. Вот они ползают, видите. Это вот как раз-таки то, что кора разлагается, начала разлагаться и понеслось-поехало. И вот эти вот насекомые, они будут в дальнейшем, разлагающаяся органика у орхидеи, они будут лазить по всему растению и вот эти вот продукты разложения переносить на своих лапках, соответственно, да. И этот продукт разложения будет попадать в поры на растении. И может либо вирус, либо гниение какое-то пойти. Нам это не нужно. Поэтому сегодня мы пересадим ее в другую посадку. Так, вот здесь у нас все уже. Вот эту кочерышку можно срезать, да? Вот эту. Вот так вот. Так. Как мы возьмем, как по совету огородников, вот, я уже в прошлом видео сказал об этом, да, мы возьмем кусочек угля древесного, вот, и можем древесным углем, вот так вот, место среза обработать. О, видите? Все. Так бы по-хорошему дать орхидеечке отдохнуть немножечко. Вот, я сейчас вот это все здесь ей сниму. Чтобы она подсохла. Ну, немножко вот это основание. Сейчас мы ее почистим, уберем все. Так. Опа. И мы ее поместим в новый грунт, в новый стимулирующий грунт. Вот. Так. Я с боков вот это вот хочу протереть. Все. Вам не видно, наверное, на фоне. Здесь вот это все вычистить. Вот. Прям туда глубоко зашла. Все, вот это зачищаем. Так, это у нас вот этот лист, да? Получается.
Да, и еще, значит, почему я вам сказал, что боятся даже продавцы? Потому что буквально наверное, когда на позапрошлой неделе появились в продаже эти орхидеи у продавцов, торгующих ну, такими взрослыми уже орхидеями. Значит, я у одного продавца, у другого продавца в группах заказал эти орхидеи. Говорю, мне, пожалуйста, продайте. У одной 2 штуки, и у другой хочу купить, забронировал, все. Вот. На что обе отказали, ну, там с передержкой. Вот, оба продавца отказались от передержки. Ну, понятно, что культурно. Вот. То, что боятся, что эти орхидеи не доживут до весны. Понимаете, что? Вот. Не доживут весны. Так, я корицей. Сам срез я этим обработал, да? Вот. Все остальное, вот эти вот, где места почистил, я корицей. Вот так вот. Вот. Можно еще куркумой. Не забываем, у нас в этом сезоне мы всеми натуральными продуктами пользуемся. Так, ну что, это у нас уже тут, наверное, не подлежит. Это надо мыть все, обрабатывать. Именно вот это все. С этими насекомыми. Это мы все выкидываем. Горшок моем. Вот. Я сейчас, друзья, в стороночку это все уберу. Возьму другой поднос. А этот уберу в сторонку. И другой чистый горшок, в который мы эту орхидею поместим. У меня есть желание, конечно, ее в двойной горшок поместить, в маленький для наращивания корней. Вот сейчас я посмотрю, есть ли у меня здесь под рукой маленький горшок. Вот. Да, есть. Под рукой у меня вот он. Вот, вот такой. О, как раз по размеру. Сейчас попробуем, насколько он туда войдет. Вот с этим корешком. Вот. Мы можем ее даже немножечко так наискось, да, ее вот так прилабунить. Вот, и за этим корешком наблюдать. Вот. Вот так вот, да? Да. Вот, фитилей у нас никаких не будет. Вот. А грунт у нас будет следующего содержания. Так. Это здесь у меня остатки немножко, ну, пару кусочков коры. Я их выберу отсюда. Вот чипсы, кокосовые чипсы. И так, мох тут у меня немножко. В общем, у меня здесь кокосовые чипсы и циолит. Набираем еще для посадочки 1 к 1. Вот так вот. Еще. И набираем кокосовых чипсов, друзья. Кокосовые чипсы вот такие у меня. Я уже показывал. Руками буду их, потому что их надо прям разминать. О, вот так. И вот это я сейчас буду перемешивать все. Прям вдавливать. Вот так вот. Перетирать руками. Чтобы хорошо у нас циолит размешался с кокосовыми чипсами. О, смотрите, как хорошо получается. Вот такой грунт у нас будет 1 к 1. Все, больше ничего не будет. Вот. Почему такой? Можно было бы, конечно, в один чистый циолит
в один чистый. Но, друзья, хочу придать немножко воздушности, потому что мне кажется, один чистый циолит, он будет менее аэрируемый, чем если добавить сюда что-то, ну, какой-то волокнистый компонент, который между комочками, вот этими гравием, будет создавать воздушные такие карманчики. Кора не пойдет, потому что она все-таки, ну, хотя кора пойдет, но если выбирать между корой и кокосовыми чипсами, я выберу кокосовые чипсы, потому что они менее подвержены гниению и разложению. То есть мелкие вот эти вот насекомые, они в разы появляются позднее, чем в коре, вот, в кокосовых чипсах. Я уже показывал вам свой проект, эксперимент, когда у меня более 1,5 лет кокосовые чипсы в емкости вот в этой вот влажной находились, и ни одной живой души там не завелось. Вот. Так что вот такие дела. В общем, друзья, Элеонора на сегодня остается одной из самых привередливых орхидей, одноразовых. Вот. У кого-то это, но это не говорит о том, что вообще в природе не существуют экземпляры живучие. Ну, у кого-то появляется 1 из 10, может даже меньше, 2-3 орхидеи из 100. Но продавцы сами говорят об этом, что орхидея очень капризная, теряет корни, моментально погибает. В общем, не хотят держать ее на передержке. Сразу приезжайте, покупайте, забирайте и все такое прочее. В общем, договорились, что на весну, как только в продаже появится, я, когда сезон отправок откроется, я закуплю еще эти орхидеи и будем продолжать подбирать к ней ключики, как вот мы подобрали к Арксрею. Вот. Так, ну что, вот так сейчас буду ее стараться ее как-то так, чтобы у нее вот этот корень у нас максимально, может быть, вот так вот был. Вот. Поглубже туда, вот так вот. Вот так сейчас мы ее, опс, немножечко, вот, корешком туда. Вот. Чтобы его не сломать, ничего. А вот так вот, да, во. Пусть она будет даже на бок, но не страшно, потому что это у нас такая временная посадка для наращивания корней. Немножко однобоко, но нам сейчас не для красоты, нам надо для практичности. Вот так вот. Вот. И корень у нас где? Вот он. Вот он, друзья, корешок. Вот он. Вот, мы его видим. И сможем следить за ним. Ага. Так, сверху мы его сейчас еще здесь немножко. Вот так вот. Все. Будем ждать какую-то динамику. Так, ну что, у нас вот такая картина, да? Вставляем обратно бирочку. Так, корень у нас где? Вот он. Вот он, корешок. А мы с противоположной стороны. Поливать будем, ну, замачиванием. В воду ставим. Вот так, чик. Сейчас ставить не буду, пускай у нее почищенное основание немножечко, ну, подсохнет. Это завтра, наверное, я ее окуну. Где он, корень? Вот он, корень. Не видно его сейчас, он немножко белесый стал. Ну вот он, видите? Вот. Окуну ее вот так вот, чтобы корешок у нас намок, вот этот, чтобы низ у нас был мокрый, а основание здесь немножечко не доходила вода. Все, будем наблюдать. Так, подпишем ее. Сегодня у нас что? Сегодня у нас 16, да? Надеюсь, что 16. То вечно я то вперед живу,
то 16.02 или подождите, или 17. Ай, ладно, один день погода не сыграет. Так, 16.02, 24. Сегодня, по-моему, 17, да? То запаздываем, то спешим. Ну ладно, пусть будет 16. Плюс-минус один день не сыграет роли. Вот. Все, друзья, вот такая вот у нас Элеонорочка обрела новый домик. Будем надеяться, ну вот у нее листик, видите, вроде растет, да? Вот. Какая-то динамика есть. Все. Всем хорошего настроения. И до встречи в следующем видео, друзья. Всем пока-пока. Вот так вот. Ух, какой у нас. Покажу сразу вам сюда. И эту орхидею, и эту.